Что такое процессы? Это последовательность работ, которая преобразует входы-выходы один продукт в другой, да? при помощи определенных, постоянно повторяющихся процессов или э, работ определенным образом и при помощи определенных механизмов. Почему это важно? Эффективные процессы, как я говорил, это снижение себестоимости, упрощение и ускорение работ и повышение, в конце концов, удовлетворенности клиентов. Это сюда же, потому что если у вас налажены внутренние процессы в организации, например, быстро выполняются заказы, доставка и так дальше, это ведет к удовлетворенности клиентов. Основная формула, которую вам надо сегодня запомнить, это то, что эффективность ⁇ это результат, поделенный на усилия. Я вот сюда специально поставил этот, как это, рихокор, как это будет право по-русски. Я на на честно. Если я его попробую разбить руками, будет довольно трудно. С этой штукой справятся даже девушки чисто за счет того, что я э, увеличил усилие на за счет... Э, Решага. Да. Поэтому эффективность надо измерять. Не надо измерять затраты. Потому что низкие затраты очень часто ведут к плохому результату. Все, что я делаю, все, что я покупаю, я должен измерять с точки зрения эффективности. Постоянно мерить результат измерять его с усилиями или затратами, которые я в этот процесс вложил. Если говорить про то, как устроены процессы. Сам процесс имеет какой-то вход, какой-то товар, который в него входит. Весь ваш производственный процесс, в принципе, последовательность... Вот, весь, весь производственный процесс, последовательность процесса где один товар постепенно и в другой. Например, там, холостую свиноматку, супоросную, супоросную, попоросившуюся и так далее. Вот каждый процесс имеет вход и своего поставщика. Это может быть как человек, так в принципе и другой, другой процесс. И то же самое имеет потребителя. Это или уже конкретный человек, или следующий процесс. Поставщик процесса обычно предъявляет какие-то требования к самому процессу и к тому, как должен выглядеть конечный его результат. Над процессом стоит управляющий процесс процесса человек, который непосредственно старается, чтобы этот процесс шел так, как нужно, и давал нужный выход. На управляющим обычно какой-то руководитель. Как управляющий, если вы можете представить техника, руководитель это будет директор предприятия. Или, или там начальник бригады, что угодно. Вот, руководитель своим решением через управляющего, управляющего процессом, или как я еще люблю называть, собственник процесса, влияет на сам процесс. Правильно, что и как, в какие сроки должно работать. Для этого нужно спускать туда инструкции и ресурсы. Вот ресурсы нет, но регламент, который, как должен выглядеть процесс, потом в течение обучения вы обязательно получите по каждому процессу, потому что после моей лекции будет HR, потом генетика, но дальше уже пойдет разборка всех процессов по, по одному, и каждому вы получите инструкцию. Конечно, зачем мы следим? Это за результатом. Правильно, мы знаем, что у нас получилось. Конечно, в конечном итоге потребитель нам скажет, какой у нас продукт, хороший, нехороший, мы это сразу видим. Но штука в том, что следить за одним результатом процесса недостаточно. У меня есть предприятие, где зоотехник получает зарплату за 400 смененных сменоматов в месяц. Он действительно это получает. И он их делает. Так что соменяет 800. Хорошо это для предприятия? Нет, конечно. Но они не делают то, что они не следят за показателями самого процесса. Насколько эффективно он работает. Вот тут кроется, в принципе, ключ к деньгам. Да? Следить за тем, чтобы процесс был эффективным. Потому как вот эти показатели процессов, так и показатели конечного результата. В в рамках программы вы тоже будете по каждому процессу получать. Ну тут уже отчет идет от управляющего. Ну и, конечно, конечный потребитель сообщает, доволен результатом или недоволен. Когда посмотреть на ваше производство, я сделал несколько вот таких вот блоков, которые можно назвать процессами, которые перетекают один к другому. Они взаимозависимые. Да? Первый пускай будет отбор спинок, потом стимуляция охоты и осеменения, супоросность, потом идет какой-то опорос, лактация, после которой свиноматки идут обратно на стимуляцию и опорос, вернее осеменение, поросят и дальше на наращивание, отбор и на Как видите, все эти процессы они взаимосвязаны. Зависит от эффективности каждого из них. Если я на каком-то одном этапе э, налажаю, это повлечет за собой, конечно, последствия во всех остальных. Потому, если я, например, сработаю на всех этапах на 90%, что мне надо сделать? Ну, Умножить эти все результаты и получу я, Андрей знает уже это видео, 48%. Если 95%, это 69%. Просто цифры кошмарные. Вроде я только 5% не дотягиваю в своей работе, правильно? Но по сравнению с тем, что могло бы а поскольку я укрываюсь в деталях, видите, что если у меня на каком-то одном этапе идет неэффективность, я уже даже за счет стопроцентной работы в остальных тоже это не изменю. Единственный вариант, как это исправить, работать на 100 или на 105% по каждому процессу. Тогда я буду красавчик, как это делают немцы, которые везде стараются работать по инструкции или лучше, у которых есть э, лозунг, что порядок бьет класс. А, я говорю, футбол играют все, выигрывают всегда немцы. И не за счет того, что они лучше всех играют, у них порядок, вы знаете, как их лучших игроков, как вот Роналду, не их, Месси, не их, правильно? Но тем не менее, Месси, я не помню, когда Аргентина что-то выигрывала когда-нибудь. Зато немцы за счет наложенных процессов, за счет стопроцентного порядка, который они у себя делают, всегда добиваются нормальных результатов. Вещи надо делать на 100% или лучше. Вот у меня была всегда непонятная ситуация, когда я сюда приехал, в Украину. Почему люди заклеивают окна? Я эту процедуру никогда не видел, да? Ну или двери плохо закрываются, или не закрываются, понимаете? Вот этот, и так сойдет, это ужас. Это начало всех бед. Я не мог понять, почему нельзя сделать окно так сразу, чтобы через него не было, да? Может быть, надо было расходовать поролон, или я не знаю, или занять чем-то детей в школу. Потому по процессам вы, в принципе, будете проходиться, там будет более прикладная штука уже потом дальше. И э, этот блок вам надо очень хорошо помнить. Да, и всегда в будущем свои действия измерять эффективность.